Приветствую всех на своем канале, спасибо, что заглянули, а я тут решила устроить полное расхламление, собрать все свои шторы, которые лежат стопками, собирает пыль. Вот у меня есть пакеты, я в любимом Васильке заказывала маленькие подушки, и они были упакованы вот в такие чехлы. Я их выбрасывать не стала, думала, пригодятся. Вот так вот каждую пару штор убираю. Почему я убираю? Потому что я уже говорила ранее, что не рассчитала с креплениями для штор, и поэтому их не могу пока повесить. Так все есть, и тюли, и шторы. Сейчас все это сложу, уберу. А также хочу сделать полную ревизию постельного белья, комплекты. Все их перестирала. И хочу половину убрать или кому-нибудь отдать. Бывает, где-то есть пятна не отстирывающиеся. Их вообще пущу на тряпки, наверное. Ну, пожив в этом доме, я поняла, без шкафов вообще никак. Кстати, в комментариях тоже спрашивали, а что у вас ни одного шкафа? Да, ни одного шкафа, потому что я хотела пакс. Но нужно хоть с чего-то уже начинать. Вижу, что мы уже обросли барахлом, и уже это все некуда складывать. Посмотрела кучу роликов про пакс Икеа. Для себя сделала определенные выводы. Сегодня вечером буду сидеть и рассматривать варианты, как можно что придумать. Так, по пятницам или субботам у нас всегда доставка фруктов. Хурму заказала в этот раз тоже тут, по-моему, 5 килограмм на 450 рублей. Здесь вот мандарины и хурма на 800 рублей. Мандарины, по-моему, 300 рублей, а хурма 500. Да, как-то так. И вот какой-то зеленый мандарин у нас попался интересный, смешной. Но это мелкий опыт. С прошлого раза у нас апельсины оставались, 5 килограмм брали. А это вот в магните для разнообразия брали. В принципе, чем отличается жизнь на юге? В отличие от крайнего севера, здесь, в принципе, можно позволить себе есть фрукты в больших количествах. Дети рады. А еще дети рады, что ушли на выходные. Это можно снимать. Здравствуйте, подписчики мои, приехали. Котик вышел. Котику даже подарки, посмотрите. Чубарсик. Обнюхивает уже. Да, это еда. Да, барин, это еда. Курьер приехал. Вальберис опять. Вот так вот. Не все позиции приходят в один день. И приходится получать частями. Даже не знаю, что сегодня. Ладно. Так, это каминчик. Да. Если камин, то еще... Камин. Сейчас я его проверю. Ну, фонарик, камин, да. Ага, позвоню. Так, от меня уехали недавно подписчики. Еще не успела даже убрать со стола ничего. Так, нужно... Я заказала светильник камин. После последнего ролика многие говорили, сделай дырки сбоку камина. Ну, вот это резать тяжело, не хочу, потому что клеила с трудом, мучилась, кладку перекладывать лень было, как говорится. А тут еще и резать предложили, что-то я не захотела ничего резать. За 1000 рублей увидела светильник, как раз тоже по акции. Думаю, посмотрю-ка, что за светильник. Курьер тоже ждет. Ссылку придется, наверное, все-таки оставить. Это не реклама. Когда будет реклама, я вам скажу. Реклама будет с паровой шваброй. Ой, не паровой. По-моему,
В общем, посмотрим. Сама не помню, швабру какую-то прислали. Хотите поиспытать? Я говорю, ну давайте, присылайте. Прислали еще в тот день. Я даже не открывала, верите? Нет, не открывала даже. Надо сейчас проверить и курьера отпустить. Такой небольшой камин. Шнур на месте. Вижу. Ну и где тут дырочка? Скажите мне, пожалуйста. Так, батарейки здесь вставляются. Пальчиковые 3 штуки. Вот такой симпатичный каминчик. Ну, тоже такой хорошенький. Но там у меня в том камине даже и дровишки-то немножко покраснее. А тут как будто бы они уже догорели. Ну, тоже ничего, хорошо так смотрится. Сейчас я курьеру позвоню. Вот так он смотрится. Но вечером будет ярче. Аня говорит, что этот более реалистичный, а мне тот тоже нравится. Тут, мне кажется, еще больше реалистичнее. Так, шнур. Тут вход от зарядки телефона обычного, ну, который вот распространенная зарядка, в отличие от, ну, штекер сам, от того камина. То есть сюда можно будет подлиннее шнур пустить по задней стенке снизу, в общем, чтобы шнура не было. Более универсальный разъем, скажем так. Ну, а так все прикольно. Да. Елочку надо будет украсить получше, поярче. Сегодня хотели заняться с Соней декором елочки, еще что-нибудь. Еще веночек хотели сделать новогодний, рождественский уж больше. Теперь это называется. Ну все, я пойду покажу еще кое-что. Вот так вот коробка выглядит. Так, удачная покупка. Цена 1000 рублей. Ну, все равно светильник нужен. Соня у нас не любит в темноте спать. А камин это универсальный светильник. А, это для Ани. Я же для Ани тоже полку заказала. Стеллаж. Ну, она выбрала другую. У Сони ступеньками, а у нее просто, по-моему, метр 10 на 60, что ли, в 2 ряда. Можно вот так поставить, а можно вот так поставить. И выбрала она себе тоже короба. Говорю, выбери себе цвет. Хочешь, вот розовенький, как пыльная роза у тебя оформлена. Она говорит, нет, наверное, лучше серый. Его можно будет потом сочетать с любыми оттенками. Ну, она тоже за универсальность. То есть же не обязательно одного цвета. Вот мы сейчас взяли 2 коробочка. Да, я не помню, сколько я брала. По-моему, 2, да. Пока 2. А потом можно будет докупить другие оттенки. То что чередовать можно. Вот этот серый потом можно будет скомбинировать с абсолютно любым. И с желтым будет хорошо, и с бирюзовым, и с розовым, и вот с любым. Это Аня. Полка еще не пришла, а коробочки уже пришли. Вот я 2 штуки заказала. Полку мы заказали у другого продавца, поэтому точно не знаем, как встанут эти коробки. Поэтому на пробу заказали вот именно вот эти, в случае чего они подойдут Соне. То есть докомбинировать. Все у нас продумано, что куда пойдет в случае чего. Аня только что пришла из школы, и подписчики как раз уехали, они ее не дождались. Конечно, хотели увидеть всех,
Котиков всех заласкали. Спасибо большое, Лида. Было очень приятно познакомиться. Общаться начали мы... Да даже общения как такового не было. В Инстаграм подписано на меня еще. И периодически, попереписывались. Периодически она сторисы мои лайкала. А потом где-то за несколько недель даже спросила, а можно будет к вам, когда мои дети в вашу сторону поедут, чтобы я тоже хочу, я с вами познакомиться хочу, можно будет заехать? Я говорю, да, ну только заранее предупредите. Люди меня предупредили за несколько недель, по-моему, даже месяцев. Потом написали за неделю, что мы вот в субботу будем у вас. И в субботу утром мне написали, что в 12 будут у нас. Пунктуальность. То есть это не были нежданные люди. Я их ждала. Приятно было познакомиться. Пообщались душевно, чаю попили, я варенье достала. Малиновое, нет, клубничное варенье. Первый раз мы вот это открыли, попробовали. Вкусное варенье получилось. И алычевое из алычи. Конечно, приехали так жутко неудобно с такими подарками. Надо будет посадить. Он вечно зеленый. Вот такого тигра. С наступающим вас тоже. Тигрище. Масло. Оливковое масло экстра virgin с ароматом белого трюфеля. Ну, говорят, что-то такое необычное, вкусное и полезное. Салатики поливать. Спасибо. Ну, наконец-то. Был какой-то печальный опыт, сломался сразу вот этот сеятель. Сито. Но меня уверили, что это вот хорошие, уже сами пользуются таким же 2 года. У меня теперь вот такая есть сеялка. Манго, гармония натуральных вкусов, сок. Манго это детям. Вот такая воронка. Очень удобная, складная. Коврик. Это на противень, наверное, да? Или для Сони отдельный свой? А он что, и высокие температуры, что ли, выдерживает? Это что, можно в духовку прям? Тут написано Цельсий 260. Напишите, пожалуйста, в комментариях. Можно использовать... Я правильно понимаю? Я бумагой пользуюсь. Огурчики на Новый год, на салаты. Андрею. Вот такой набор. Кружка, ручка и ложка. Мы такие, ой, как вы вовремя. Андрей свою кружку-то разбил. Ну ладно, Андрей сам. Ну, он уже вышел, Андрей видел все это. Сам откроет. Так, и еще сухую аджику. Сказали, можно будет смешать. Самый простой способ это солью. Аджика. Любимый продукт кавказских долгожителей. Сухая смесь пряностей. А приехали они из Лабинска. Лабинск. И так говорят правильно. Лабинск. Тут, в принципе, недалеко тоже Краснодарский край. Так, это показала. Ну, там шампанское. Боска. Анна Федерика. Боска.
Это шампанское или вино, не знаю. Напиток плодовый, алкогольный, газированный. О. На Новый год. Вообще, честно, не умею выбирать шампанское. Сказали, что оно очень вкусное. Боско Анна Федерика. Это шоколадка детям. Елочная игрушка. Синенькая. Вот. Все уже. Новогоднее настроение сразу. Это наша Дед Мороз со Снегурочкой. Не Санта-Клаусы, а вот именно Дед Мороз. У меня вопрос был, Рос, почему у вас больше уклон к Санта-Клаусу, чем к Деду Морозу? Наверное, потому что мы завалены импортом, а там в основном Рождество. Поэтому у нас и Санта-Клаус, и гномики какие-то в основном в продажах. Нарукавник – это фартук с карманом и нарукавниками. Это для Сони. Пачкает очень сильно одежду. Она любит рисовать, любит лепить. И вот эти все ее пижамы потом просто невозможно отстирать. Ну все, у нас теперь нарукавник. Прям спасибо большое. Что-то даже никогда не думала об этом, о таком. Так, Ане позитивный блокнот. Этот блокнот принадлежит замечательному человеку. В случае утраты свяжитесь со мной. И здесь Аня оставит свои данные. Знаешь, чем отличается мечта от реальности? Всего одной буквой. Желай, делай. Быть счастлив здесь и сейчас. Цени то, что есть. Нет, классный блокнот. Жизнь это не зебра, жизнь это радуга. Вот, а мы говорим черно-белая полоса. Нет, это радуга. Будь счастлив здесь и сейчас. Цени то, что есть. Напиши письмо будущему себе и прочитай его через год. А вот, кстати, я пересматриваю ролики из Норильска, когда я мечтаю уехать, переехать, где я буду, когда это будет, какой это будет регион. Мы же рассматривали много-много-много вариантов. Оценивали этот край, тот район, Санкт-Петербург, Москва. Также нам рекомендовали. То есть под одним моим норильским роликом люди писали, рассмотрите то, то, то. И я вот изучала. Много изучала. Калининград. В итоге мы здесь. Много ли человеку нужно для счастья? Черная полоса бывает взлетной. У меня прям аж слезы. Да. В нашем случае это прям актуально очень. К тем, кто терпеливо умеет ждать, приходит все, только самое лучшее. Да, мы терпеливо ждали и терпеливо дождались свой дом мечты. Если каждое утро вы будете просыпаться с мыслью о том, что сегодня обязательно произойдет что-то хорошее, так и будет. Слушайте, мне так самой понравился этот дневник. Счастье это вот семья, деньги, дом. И, наверное, нужно написать свои мысли, да? Для того, чтобы начать меняться, нужно желание, а не понедельник. Ну да, как мы привыкли. Со следующего понедельника начнем худеть. Особенно под моим последним роликом мне несколько человек написало, что я поправилась, что я состарилась, что мне прическа ни о чем. Ну, потому что, как-то не укладывалась я. Некогда было. Лучше прожить неправильно, но по-своему, чем правильно, но по-вашему.
Выйти из дома и случайно уехать на море. Ну, тоже бывает такое. Можно выйти отсюда, дойти до центра, сесть там. Стоит или в эту сторону Новороссийск автобус, или в эту в Анапу. Запрыгнуть и уехать куда-нибудь. Надо как-нибудь на море съездить. А почему бы и нет? Ну, завтра, если погода позволит, значит, поедем на море. Зачем волноваться и переживать, если можно не волноваться и не переживать? Вот этому мне учиться еще надо. Я волнуюсь много. Очень хороший блокнотик. Залипла. Так, Ани. Блокнот, Соне, сказки. Пушкина и Антон Чехов «Каштанка». Если честно, от современных учебников русского языка, литературы я в шоке. Я там никакого автора не знаю. Где наш Чехов? У меня у Чехова целый несколько томов было с рассказами. Я перечитывала эти рассказы по нескольку раз. Пушкина, мы учили Пушкина, мы сейчас учим какие-то стихи, там такой странный слог, даже я, взрослый человек, я не могу выучить стихи Сони. Вот, дам ребенку нормальные стихи. Семье блогеров Ивановы от семьи подписчиков Халиуллиных. Декабрь 21 год. Боже, спасибо. Случайно увидела. Так. Вот и здесь. Класс. Ну, прям так сразу тепло стало на душе. Вообще, будем беречь. Спасибо большое. А хороших людей в жизни оказывается больше. Да, иногда начитаешься комментариев и думаешь, почему люди такие злые? Пора бы уже привыкнуть, да, к таким комментариям. Ну, как-то привыкнуть к этому, может, и можно, но не хотелось бы просто привыкать к такому. Хотелось бы, чтобы было больше людей позитивных. И когда мы узнаем, что среди наших зрителей есть очень добрые, позитивные, доброжелательные подписчики, зрители, которые нас поддерживают, которые переживают за нас, становится очень тепло и приятно на душе. Мы благодарны таким зрителям. Ну, бывает, конечно, и всякие. И осадок негативных комментариев, конечно, он все равно остается. Это, знаете, как ложка дегтя в бочке меда. Будьте добрее. И самое интересное, когда им отвечаешь практически тем же, они начинают тебя обвинять в том, что ты злой, плохой и вообще. А они пушистые. Интересно, да? Ну, мы сегодня это тоже обсуждали. Ну ладно, не будем, все хорошо. Позитив, скоро Новый год, тюльпаны не высажены. Боже, Новый год у меня не высажены тюльпаны. Где бы я еще такое говорила? Новый год у меня еще не сделан венок рождественский, не все комнаты украшены. Так что давайте все забываем вот этот негатив, неприятных моментов у нас в жизни не будет. У нас влогмас. Влогмас – это ролики, которые посвящены предстоящим праздникам. Блогеры снимают эти ролики для того, чтобы вам задать новогоднее, предновогоднее настроение. Мы знаем, что
многие работают, и проблемы, суматоха, никакого новогоднего настроения. Но новогоднее настроение мы задаем его сами. Если вам некогда, вы можете просто смотреть наши ролики влогмассой и там зарядиться хоть немножечко новогодними эмоциями, предновогодними. Сейчас уже многие готовятся, елки наряжают, подарки покупают. Будем готовиться. Но тюльпаны надо посадить. Так, ну все, у меня вопросы по коврику отпали. Коврик идеально сюда вошел. И вот здесь все написано. Силиконовый коврик для выпечки. Подходит как для выпечки, так и для заморозки. Выдерживает температуру от минус 40 до плюс 230 градусов. Так, благодаря материалу коврика выпечка не будет подгорать и прилипать, а равномерно пропечется со всех сторон, даже без масла. Класс. Не впитывает запахи, легко моется и складывается. Вообще супер. Спасибо большое. Прям очень нужная вещь нам была. Вот, кстати, тут фартук и нарукавники для Сони. Вообще, когда Лидия достала его, я сначала подумала, что это наш советский пионерский галстук. Помните, у нас было что-то такое? Аж ностальгия. Чуть на слезу не прошибла. Ну, котики без внимания тоже не остались. Кстати, посмотрела по своему приложению, которое определяет, распознает растения. Это барвинок большой. Это почвопокровник. И он быстро, хорошо растет. Знаете, что я сделаю? Я его начеренкую. Вот здесь есть корешок. Ой. Это длинная лиана, это почвопокровник. Можно также пустить. Это получается вечно зеленый плющ. Ну, что-то такое, да? И пока у нас тут пусто, еще ничего не разрослось. Во, самое то. Помните, я возле забора выращивала. Тоже такое вьется. Забыла название. Странное такое. Походу, я нашла замену этому растению еще. И я знаю, что он агрессивный, что надо следить, может заполонить. Но будем следить, обрезать. Сейчас я начеренкую и в стаканчик, и мне даст он корешки. Вот я осенью также начеренковала то свое растение, которое вот сейчас замерзло. Что-то такое, но оно замерзает. А вот это получается нет, это вот морозы же были все-таки. Живой. А этот живой только потому, что дома сидит. Ну и думаю, ладно, сидит, красиво же, пускай сидит. Зелененький. Ну его тоже посажу, он быстро так растет. Можно вдоль рабицы посадить, чтобы у нас это, ну такой, хотя бы на лето живая изгородь была. Сейчас какую-нибудь баночку посажу. Корешки даст, и я прикопаю тоже в такие горшочки. А весной уже более-менее уже укорененное растение рассажу вдоль рабицы и пущу по рабице. Красиво будет. В общем, я пожила без шкафов. Помните, я говорила, в нашем доме не будет шкафов. Не, в нашей каждой комнате будет шкаф. Я действительно устала уже все это ходить, собирать, складывать, прятать, чтобы это было максимально аккуратно. А то у меня полотенце там стопками, постельное так не пойдет. Нет, надо будет. Вчера до 3 ночи изучала эти шкафы. Пакс. Пыталась собрать гардеробную. Не получается.
Почему я такая потратила 2 часа, спроектировала, все, оформить. Этого нет, того нет, того нет. И самое ужасное, нету дверей. Я хотела вот такие лаконичного белого цвета. Есть только дорогие, резные, там черные, серые. А мне хотелось в таком цвете. Не знаю, что делать. Я думаю, может, мне пока скелет заказать, и вот чтобы полочки хотя бы были. Плюс, например, что Пакс мне чем понравился, можно практически любой размер сделать, но это условно. У меня получается, я по той стене угловой, я же хотела угловой, все сделала, а угла нет у них в наличии. Я вот не знаю, это всегда нету или сидеть надо следить. Ну, как-то вот, в общем, можно собрать 1,5 метра шкаф, 1,75 у нас длина стены до розетки. Но я когда начинаю собирать 1,75 м, а двери-то по 50, и остается 25 сантиметров, и туда нужно зеркало. Ну, они в виде зеркала. Так зеркала нету. И получается, можно строго только вот, чтобы были шкафы, и двери можно было по 50 сантиметров. Но в данный момент вот Краснодар, Адыгея, Икея. Плюс потом многие наполнений нету, вешалки нету, штанги для одежды. Что это там еще? А еще же, чем удобно в Икее, вот эти паксы, у них глубина разная. Можно поуже, можно 38 и 45, да? Я не помню. Ну, что-то пошире, что-то поуже. Уже забыла, потому что всю ночь там просидела, как каша в голове. Но факт в том, что можно поглубже и пошире глубину выбрать. У одних нету выдвижных ящиков. Ну, а какой смысл без выдвижных ящиков? Но другой глубины есть выдвижные ящики. У одних полочек нету, у других того нету. В общем, просидела я много-много часов. Максимально, что я могла собрать, это или мне надо метровый брать и 50 сантиметров, но тогда у меня не будет на метровый вот одного не будет, а на полуметровый того, шкафчиков нету. В общем, еще та затея с этой Икеей. То есть нету такого, что вот прям по любым размерам, как хочешь, нет. Все-таки ограничения какие-то есть, но все же это лучше. Это можно попозже докупить. А некоторые позиции вообще онлайн нельзя заказать, надо ехать. То есть там так и написано, он недоступен для онлайн-заказа. То есть это пишется, когда можно купить только лично. Ладно, разберемся. Но я для себя поняла, что в нашей спальне закажу 1,5-метровый или выберу 1,50 м или 2 75-ки, но 75 я, наверное, не выберу из этих дверей, потому что не получается там что-то или еще чего-то не хватает. В общем, в голове у самой каша. Ну, я подумала, может, мне по 0,5 набрать, по полметра 3 шкафчика, а потом эти шкафчики просто можно будет уже хоть куда. Думаю, на первое время вот каркас соберу, главное, чтобы полки были, а там уже по мере потихонечку доделаем. Где-то двери дозакажем, где-то полки, где-то... В общем, ну а так, вещь, конечно, хорошая, вот эта система ПАКС. Но на деле, как оказалось, нету одного, нету другого. Где-то пишут то из-за того, что это все это из-за QR-кодов, или, я не знаю, люди начали заказывать там, где есть онлайн-заказы, может быть, я не знаю, с чем это связано. В Икее мы только один раз заказывали. Так. Как тебя сделать? Вот так сделаем. В общем, будем делать икеевские пакс во все комнаты, девочкам потом тоже. Еще, чтобы мне понравилось, максимальная высота, конечно, 2,35 метра, по-моему, да, сантиметров. И
еще и поменьше шкафчики. У нас же скос у девочек. Там надо будет измерить, какой скос. Можно пониже. Можно им пониже и поуже. Платяной шкаф и прочее. И, в принципе, это недорого. Да, если вот заказывать шкаф или покупать готовый. Тут хоть можно полки расставить, как тебе надо. Но минус в том, что вот не все есть. Ну ладно, что-нибудь придумаем, но полочки обязательно. Ну, каркас какой-нибудь уже начну заказывать. Ладно, ничего страшного, потихоньку. Мне главное сейчас вот сложить это постельное белье. Ну, конечно, понравилось там, что можно и обувницу прям собрать. Там есть полки именно специально для обуви. Я бы в коридоре заказала прям высокую такую, и чтобы обувь была. И обувь нужна Андрею, чтобы не надо было наклоняться. Прям, а там можно поставить эти полки даже вот на уровне вот, даже глаз, да, вот так вот, составить его обувь. Так что пакс это вещь. Здесь поставлю, чтобы всегда у меня было перед глазами, чтобы я не забывала. В общем, подошло и это. Убираем назад. Ну вот и наступил уже вечер, день пролетел незаметно и быстро, и ролик мой сегодня затянулся. Наверное, даже он очень скучный. Ну вот такой у нас южный уклад жизни. Размеренная, тихая жизнь. Никуда мы теперь не торопимся, живем обычной своей скучной жизнью. Как мне сказали, ваши ролики стали скучными, однообразными. Но это наша жизнь. Хороших вам выходных. Сейчас Соня у соседей гостит. Заберем ее и будем с ней заниматься творчеством. Ну все, хороших вам выходных. До скорых встреч. Пока-пока.